Какие ассоциации? Книжки. Ага, книжки. книжки. Книжки значит треба читать. Ну да. А что а значит читать? А тоді ты черпаешь с книжки что-то полезное, нужное. Ассоциации у меня с библиотекой это настоящий кладезь знаний. Если мне нужно о чем-нибудь узнать, я обязательно скажу в библиотеку. И мало того скажу, что когда я изучал историю города, я пошел именно в библиотеку. Информация слова библиотека у меня ассоциируется со словом знания, потому что здесь очень много информации, скажем уже людей, тех, которых признал общий мир, классиков, поэтов, научных, скажем, научных авторов, которые... спеціальності, тобто передають свої знання як безсмертну техніку для нас. У мене дуже много книг, тих, яких у мене не було. Плюс ще безпека. У мене також книг дуже багато, цікавих, різноманітних, які допомагають в навчанні, які для душі, для відпочинку, які розширюють так. Які асоціації в мене викликала бібліотека? Це місце, це скарбниця книжок, це скарбниця якихось знань, емоцій та переживань. Це місце, куди людина може прийти і відпочити від навколишнього світу, поринути у якісь у щось таке неймовірне. Це... Я не знаю. Ну, щось таке. Там, де людина пізнає те, що нове то ще вона не знає і може знайти тільки у якихось книжках. связано с храмом Науки. Там тишина, там много книг, там особая обстановка и там особое общение. Библиотека для меня — это архив цикавой информации, да, циковая книг. Библиотека для меня ассоциируется не только с местом, где можно получить какие-то знания научные, там познакомиться с художественными произведениями, но еще и местом куда я прихожу за эмоциями, яркими впечатлениями. Ведь не секрет, что книга – самый надежный и верный спутник человека. Именно книга помогает нам расширить наш кругозор, окунуться вот в этот весь такой многогранный мир. Для меня библиотека, можно сказать, это храм общей культуры и воспитания человека. Это духовная нашего. Ну, конечно же, первая ассоциация с библиотекой – это первое – это знание, второе – это мудрость, причем мудрость многих поколений, которые изложены в разных произведениях. Ну и самое, наверное, главное – это умственное развитие любого человека, потому что, ну, знание, книга – так давно повелось, и книги пишутся издавна. Сначала это писали, царапали, потом их печатали. Но вот, наверное, все-таки первая, самая главная ассоциация библиотека – это знание и мудрость. Библиотека Ну Це багато книжок, це, е, мабуть, якийсь інтелект, розум, цікавість. Ну, взагалі теплі почуття дуже викликає. Так, я вчителька української мови і літератури, тому дуже часто ходжу до бібліотеки, беру різні книжки, матеріали для себе, для своїх дітей, для уроків, для підготовки, тому Це для мене незамінний друг. Я там не можу часто йти до бібліотеки. ну буває захожу, а в основному жінка бере книжки для мене. Детективи там. Вот детка литература. Она частейше да, бывает. Да, частейше бывает. Я <laughs> очень рассчитает. люблю читать фантастику, но получается довольно редко его работа. Я хожу примерно раз в месяц, набираю сразу несколько книг, ну, примерно пять штук. Вот, ну, и мне хватает примерно на месяц до следующего похода в библиотеку. Так, виды, часто, часто, часто. Подобается? Тоже. Библиотека филии номер 9, загадить супер. Так, я дуже часто відвідую бібліотеку, особенно я записана у більшості бібліотек нашого міста, тому що досить щільно співпрацюю із бібліотечною системою. Да, я являюсь самым активным членом библиотеки с самого, самого раннего возраста. Как только научилась читать, меня перевели в библиотеку, и с тех пор я хожу. Я очень люблю библиотеку. У нас на поселке молодежным мне кажется, столько много молодежи, библиотека просто обязательно. Коллектив библиотеки замечательный. С ними можно поговорить, узнать все новое. И мне кажется, все разговоры о том, что нам не нужна библиотека, это просто кошельство. На жаль, молодые люди сейчас редко видят библиотеки. Можно сказать, еще, что я хожу где-то пару раз на месяц, а Не лише для того, щоб почитати книги, але й взяти друковані засоби масової інформації, які видають органи державної влади. А ви відвідуєте бібліотеку? Звичайно, хожу до неї, особливо до вашого філіалу, ще коли мені було, напевне, років сім. Так ваше життя цей пов'язане да, з бібліотекою? З книгою, так, і з, книгою, і з бібліотекою, звичайно. Шості шкільних років, так? Звичайно. Ви ж самі слово сказали, сучасна. Значить, Сучасні книжки, щоб можна було взяти, прийти, подивитися, познайомитися, запитати, чи є таке, бо багато зараз інформації поступає в світі. Дуже багато нових авторів, а їх те можна тільки взяти, тільки можна в бібліотеці. Наприклад, у мене немає телевізора, ой, е е е е комп'ютера. Значить, з інтернету я не можу заходити там цікаво. Я користуюся бібліотекою. во-первых, должен быть доступ, прямой доступ к интернету, причем что он должен быть очень легкий с очень большой скоростью, вот. но э, также должны храниться в библиотеке книги, которые на самом деле считаются э, как э, новыми, новой классикой так и старой. причем что, допустим, если я могу в интернете найти любую книгу и прочитать до да, ее, то э, идея должна быть такая, что я могу прийти дотронуться до старых книг, которые вот выпускались там. то есть это должно быть больше, наверное не информационная, но библиотека должна быть не информационную, а какую-то составляющую. Она должна быть, скорее всего, как музеем, потому что, в принципе, бороться с 21 веком не ну, получится. Хотя на самом деле беречь и лилей библиотеки нужно, потому что, опять же, 21 век очень шаткая вещь. Если, не дай бог, закончится интернет, что в принципе может, может быть, то останется единственный возможный источник информации этой библиотеки. Она обязательно должна быть, у нее должен быть интернет, это обязательно потому что чтобы обновлять, освежать немножко информацию, ну естественно должны молодому человеку, который только начинает ходить более докладно, объяснить и пояснить, ну как везде и в нашей библиотеке, как в свое время объясняли мне. То есть и все должно как бы более подходить вот к посетителям. Посетителю должно быть, скажем, удобней, интересней. Ну, на мой взгляд, библиотека должна быть как и для взрослых, и для детей, чтобы родители могли привести туда своих детей и приучали их с самого малку к чтению, к развитию. Вот. Ну и библиотека должна, на мой взгляд, быть недалеко от дома, чтобы доступной быть, потому что сейчас все заняты на работе по 10-12 часов, некогда ходить особо. Вот. Чтобы это было очень удобно, быстро, ну, чтобы всем было это удобно. Это такой спорный вопрос, в каком смысле. В любом случае библиотека, она должна оставаться то, как она есть. Полки, книги, ну и должна быть модернизирована в любом случае должен быть компьютер, доступ к интернету, потому что сейчас, даже вот обращаясь в библиотеке, иногда сталкиваешься с тем, что все знают автора, знают какие книги, да, но они не всегда есть в том наличии, в котором вот, хронологически. И для того, чтобы даже найти книгу, сейчас сайты интернетовские можно было бы скачать, ее, распечатать. И я думаю, можно было бы точно так же І його давати в кожування. Зістосуванням сучасних засобів масової комунікації, інтернет повинен бути, і телебачення повинно теж обов'язково бути, але інтернет теж. Але при цьому повинна залишатися, звичайно, книжка. З цього не ну, ніколи ніщо. Саме слово бібліотека асоціюється саме з книжками. Бо ну, яка бібліотека без книжок. Тому, звичайно, інтернет і так далі повинна бути, але книжка перш за все, перш за все повинна бути складовою бібліотека, навіть сучасна. А Або... вона може бути і електронною книгою, але книга. Для мене сучасна бібліотека це перш за все нові видання. Видання, які повинні цікавити кожного, і навіть спонукати більш відірватися від комп'ютерного монітору і прийти до бібліотеки, знайти щось те, чого не можна знайти у вільному доступі в інтернеті. Дякую. Для мене це видання нових авторів, які зараз тільки з'являються в нашій сфері. Дякую. Но для меня современная библиотека – это библиотека, которая оснащена компьютером. Адже не дуже часто можно найти в библиотеке самые те книжки, которые очень потребны. Это учреждение должно нести современ, всю современную информацию и знания. И в библиотеке мы должны найти не только ответы на свои вопросы, которые касаются как бы прошлого, настоящего. И мне кажется, должно быть не только много книг, но и достаточное количество периодической прессы, журналы, газеты, где мы можем найти ответы опять-таки на свои вопросы. Угу. И вопросы по политике, и вопросы по культуре, и вопросы по кулинарии, по вязанию, по хобби различных мне должно быть много интересных новых книг, из которых можно узнать много новой информации и интересного. Вот вы знаете, когда я захожу в вашу библиотеку, в мою библиотеку, мне нравится, у вас уютно, вы все делаете, чтобы у вас был комфорт, уютно, чтобы нам было приятно общаться друг с другом. В народу всегда много очень библиотеки. Я не одна, очень много. И я думаю, что библиотека должна быть, ну, немножко, может быть, помещение больше, она должна быть обязательно красивая, современная, уютная, светлая, чтобы книги, книгохранилище не были там бедными родственниками, чтобы они были красивые, поменять фонд, возможно, устаревший, очень приобрести новые книги конечно сделать хорошую хорошую хороший ремонт чтобы мы могли приобрести мебель хорошую могли сесть поговорить с, с такими же как я допустим посоветоваться какую книгу выбрать мне кажется вот так было. вот это я считаю современной библиотекой сейчас в частной бібліотеці на мою думку повы как Більше сучас, сучасного сервісу. Наприклад, широкий асортимент, комп'ютеризація. Наприклад, в нашій бібліотеці, ну, звичайно, в нашій і вашій бібліотеці є комп'ютер. Інтернет безкоштовний. Це нам Це дуже... допомагає в першому навчанні? Звичайно, Допомагаю. Бо своїх інтернет я не маю. Не так, так. І це допомагає вам в навчанні, і в проведенні дозвілля. Так. Так, так. Да? Дуже вам вдячні за ваші відповіді. Ну, як на мене, то це має бути сучасна будівля з оновленою матеріально-технічною базою, де можна було проводити різні заходи з учнями різного віку, з дорослими, бо аудиторія читацька є різновікова. Тому це дуже важливо, щоб оновлювалось постійно, інтернет був у вільному доступі, можливо, навіть зона Wi-Fi і матеріали для того, щоб все це зробити цікаво.